В рамках празднования 80-летия разгрома советскими бойцами немецко-фашистских войск в ходе Сталинградской битвы в историческом парке «Россия. Моя история» открылся всероссийский выставочный проект «Сталинград. История Победы», посвященный городу, ставшему символом мужества и героизма советского народа в борьбе за будущее страны. В торжественном открытии мероприятия приняли учащиеся средней школы поселка Маган под руководством учителя истории Нелли Сизых. Они исполнили песню «От героев былых времен» с танцем «Вальс фронтовой сестры». Стихотворением «Перекресток» школьники передали эстафету студентам Якутского медицинского колледжа, которые выступили с танцевальным номером «Смуглянка», руководитель Анна Андреева. Торжественное мероприятие открыл своей лекцией Петр Корякин, начальник отдела использования документов Национального архива Якутии. Как знаете, Национальный архив Республики Саха-Якутия издал книгу в свое время про воинов-якутян, участников Сталинградского сражения. И эта книга знаменательна тем, что в ней отражены сведения обо всех наших земляках, участниках этой битвы. Этой великой битвы, в которой полегло очень много солдат советской армии. Но эта битва стала переломной тогда и показала всему миру, на что способна советская армия. А в составе советской армии там было очень много, до нескольких сотен наших воинов-якутян, которые отдали свои жизни, то есть вошли в число безвозвратных потерь. Большой весомый вклад внесли в это достойное дело, в дело разгрома врага, в дело очищения нашей Родины от коричневой чумы. И получается, что эта книга как раз сейчас очень востребована у широкой аудитории, так как она воспитывает и гражданственность, и патриотизм у молодежи. Далее все присутствующие были приглашены на экскурсию выставки «Сталинград. История Победы». Экскурсоводы исторического парка Якутии провели увлекательную экскурсию. История Сталинградской битвы охватила ключевые сюжеты сражения: воздушная блокада, бои на дальних и ближних подступах к Сталинграду, операция «Зимняя гроза», Тацинский рейд, Кольцо, бои за северные районы Сталинграда, Мамаев курган, дом Павлова. Особое внимание выставки уделено героям Сталинградской битвы. В цифровой экспозиции используются личные архивы и документы участников боев. Торжественное открытие выставки завершилось акцией молодежки Общероссийского народного фронта «Случайный вальс», в котором могли принять участие все желающие и получить возможность обучиться этому красивому виду танца. Это мероприятие очень хорошее. Это, во-первых, дань памяти нашим предкам, которые все-таки отдавали свое здоровье и жизни во время Великой Отечественной войны. Что да, ребята не имели до этого танцевальной подготовки, соответственно, мы постарались выжать максимум из того времени, что у нас было, и получили такой вот результат. Акция проходит уже 5-й год по всей Российской Федерации. Инициатором акции является молодежь Общероссийского народного фронта России. И примечательно, что именно 80-летие Сталинградской битвы всероссийская акция «Случайный вальс» прошла в историческом парке «Россия. Моя история». Сегодня наша команда совместно с содружественными СПО и учебными заведениями, а также неравнодушными ребятами различных возрастов от 18 и выше, провели всероссийскую акцию «Случайный вальс». Почему же все-таки выбран нами именно вальс? В те времена у людей не было того, что есть сейчас. Дискотек, различных танцполов, Люди танцевали просто на улице под аккордеон, в различных аллеях, парках и так далее. Просто прогуливаясь, между собой заскочили на такое собрание, Молодежь города Якутска помнит и чтит память предков. И поэтому они с радостью откликнулись на призыв к тому, чтобы прийти и поучаствовать в случайном вальсе. И тем самым мы отдаем дань памяти тем, кто действительно дал нам будущее. Даже в танце мы это показываем. Сталинградская битва – одна из решающих битв Великой Отечественной войны, в которой приняли участие более 2 миллионов человек, развернулась на территории в 100 тысяч квадратных километров. Ее масштаб, значение и последствия для освобождения России трудно переоценить. Пример исключительного героизма советских воинов стал частью нашей истории.